Привет, привет! Начинаем новый влог. Показываю. У нас снежок! У нас снежок начал пролетать. Сейчас чуть-чуть. Холодно здесь. Сейчас быстренько сниму. Хотела показать наш бардак, который сейчас на террасе творится. Вот. У нас сейчас мужчина работает, делает вот этот вот камин-гриль, да? Вот этот вот, который мы купили. И мы не хотим его просто поставить. Мы хотим, чтобы он как-то интересно стоял. Вот. И, скажем так, устойчиво, да, поэтому придумали вот из таких кирпичей сделать, скажем так, основу и потом его поставить, чтобы он и выше стоял. И так как мы любим огонь жечь просто, даже не то, что грилить, да, а просто вот зажечь огонь и посидеть у костра, ну, когда уже тепло, конечно, будет там весной, уже летом, мы часто любим это дело, и поэтому мы приобрели такой вот камин и поставим и будем наслаждаться огнем. Поэтому сейчас вот человек работает. А мне холодно, я захожу домой. Смотрите, хотела показать, у нас стоит вот такой фильтр, который убирает кальк из воды из всего дома. Вот. И сейчас пришло время туда засыпать соль. Туда засыпается вот такая вот соль, ее можно купить в любом баумаркете, да, в строительном магазине. Вот. И вот туда вот она засыпается вовнутрь, и с помощью этой соли, да, вот этого вот фильтра полностью фильтруется вода во всем доме, и нету потом калька. На покушать у нас сегодня селедочка с картошечкой будет. Что-то мне так селедки прям захотелось вообще. Сейчас порежу дальше луком сверху. Ой, вкусно будет. Потом масличком полью и уксуса немножко. Вот такую брала в Лиделе. Вкусная селедка. И вот как раз режу селедку. Сейчас приходит посылка с Лемберга. Сейчас я тут открываю. Мы заказывали икру. Мы брали буквально где-то месяц-два назад. Да, где-то месяца два назад. Тоже покупали икру. Вот, и решили на Новый год также. Ой, не могу пенопласт открывать. У вас есть такая реакция, когда вот этот пенопласт, вот это трогаешь или что-то с ним вот делаешь, прямо аж мурашки по коже. Такое чувство неприятное. Сейчас надо открыть. В общем, 2 баночки мы сейчас заказали. Сейчас покажу, какая, когда открою. Хорошо упакована. Видите, в таком пенопласте. Холодная. Да, такие еще вот. Ой, еще прям со льдом. Еще лед внутри не растаял. Такие бойтели. Такие пакеты со льдом, да? Вот. И вот такую мы брали в прошлый раз. И сейчас тоже взяли. Нам понравилась кита. Да? Икра киты. Очень вкусная. Ой, холоднючая. Прям хорошо холодная. И в принципе и доставка у них тоже быстрая. Вот такая баночка стоила, это 500 грамм здесь, да, 500 грамм, 35 евро, по-моему, что-то такое, в пределах 35 евро. В принципе, я считаю, цена, ну, скажем так, более-менее, скажем, средняя, да, потому что я раньше заказывала икру в Царин дом, а сейчас зашла, посмотрела, у них дороже. Вот, в Лемберг, так как мы брали, у них даже немножко дешевле. По-моему, в Цариндом на 4 евро, что-то 5-4 евро дороже. Так, ну, тоже 500 или 400 грамм, уже не помню. Так что, все, икоркой запаслись. Будем кушать икру, ну, плюс еще полезно. Я люблю икру вообще, обожаю. Так, зашла сейчас к девчонкам. У нас же сейчас дистанционное обучение. Очень много задают домой. Сейчас Маша делает. Смотрите, какая у меня Маша художница. Хотела похвастаться. Очень красиво. Это она сама рисовала. Это ей надо было хлопок. Это называется хлопок, на русском. Цветок, да. Это... Баумволя это хлопок. Вот, ей надо было нарисовать по биологии, да?
и смотрите. Нет, текстиль. А, текстиль это? А, Да, золото. текстиль. А, я Нужно думала, просто- биология. нам нужно было просто- Нет, не биология, нам нужно было это перерисовать и потом название сделать. Ага. Просто воля это же текстиль. Ну да, да. Ой. Ну я думала цветок, думаю, может по биологии. А Ну, я в не общем, умею рисовать. очень красиво, вообще класс. Вот Машуня у нас очень красиво рисует, у нее талант. А Умничка. я... А ты не талант. А ты тоже талант, ты тоже талантливая. Но говорю, Маша рисует очень красиво, у каждого свои таланты, а ты играешь на пианино красиво. У каждого свои таланты. Так, у нас Милочка тоже. Что ты, математику уже сделала, да? Вот, это нам в понедельник все надо будет отдать. И в общем, все, что мы делаем. Сейчас пришла немецкий ей давать делать. В общем, дети целыми днями сейчас учатся у А нас. ты со мной потом сделаешь историю. А я хочу сегодня в Макдональдс. У нас, кстати, Мила здесь спит, это она второй день спит у Маши, поэтому мы отсюда матрас перенесли к Маше. У Маши точно такая же кровать, просто там один матрас, и мы вот это разложили. То есть они сами, да? Захотелось им вдвоем поспать. Да. Все, даю задание. Вышла поснимать окончательный результат. Все, сделали нам уже все. Сделали камин наш. Камин, гриль. Вот так вот. Камушками и поставили гриль. Вот сюда вот заполнится здесь все дровами еще. Мы выберем красивые дрова, и здесь будет чисто как декорация. Вот, все будет заложено дровами. Вот так вот все получилось. Ой, вот так. Вот так, не знаю, нам очень нравится. Мы довольны. Вот, и доделали тут уже тоже дверь поставили в домике. Но она, видите, сейчас такая светлая, потому что здесь тоже было настолько все светлое, и мы покрывали потом еще слоем защитным, да, и, конечно, оно желтеет. Вот, поэтому дверь сейчас такая белая выглядит. Вот, но она тоже покроется потом этой защитной такой краской или грунтовкой, или как, я не знаю. Вот. Ну, все у нас тут уже доделано. Свет у нас уже здесь включается. Ну, осталось такие, скажем, небольшие еще моменты, да. Здесь уже все, потолок сделано, лампочки тоже, включатели, выключатели, розетки. То есть все уже проведено, все сделано. Вот. И здесь тоже нам надо свет еще сделать. Здесь свет еще не... Ну, то есть уже все провода, все уже есть. Единственное, что лампочки еще сделать, чтобы свет был. Вот так. Ну и тут тоже такой вот потолок с лампочками. Ну и пока еще не прибрано склад. Ну, тут дрова. Так что все уже такие моменты, скажем так, закончены. Мелочь осталась. Ну, камин вот буквально за сколько он нам? За дня 3-4, по-моему, он приезжал. Все это делал, пока там это все бетоном заливал, да, ждал, пока застынет. Пока выкладывал, опять ждал. Ну, в общем, вот так вот.